Всем привет, мой любимый расклад. Давайте посмотрим, стучит, гремит и двери открывает. Стучит. Ух ты, старший аркан. Карта мира. Здесь либо продажа недвижимости, покупка участка, переезд, работа через интернет, обучение чему-то новому. Тот момент, когда заканчивается один цикл, начинается другой. Да, и то есть и происходит это как-то даже, я бы сказала, с легкостью. Гремит. Ух ты, здесь любовь, здесь партнерство. Если не любовь напрямую, да, то в делах какая-то помощь может быть благодаря другому человеку. Но все-таки больше здесь проигрывается тот момент, что ваш партнер, да, или ваш близкий человек может здесь вас очень сильно поддерживать, потому что все-таки здесь у нас шестой старший аркан. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Угу. Слушайте, здесь рыцарь пентаклей. Либо вы будете зарабатывать больше, да, больше, чем у вас получалось, больше, чем вы имели. Либо же, если брать в плане партнерства, да, здесь идет улучшение финансов, может быть, именно в паре, да. И что двери откроют, собственно говоря. Ух ты, четверка жезлов, некая стабильность. Либо с деньгами связана, либо с любовью, либо вообще, в принципе, с тем, о чем вы долго думали, что вы хотели притворить в этот мир, да, ваши мечты, планы. Я же говорю, здесь и партнер может идти с финансами, да, начал больше зарабатывать. Также вы тут, да, оба вкладываетесь, оба копите. И вот такой момент счастья, веселья, будоражения, да, когда вы решили сменить место жительства, да, может быть, съехаться, может быть, кто-то решил вот поменять, да, точку, не хочу больше вот жить одна, он предложил съехаться, и вы это делаете, да, ну что-то вот такой момент, если вы счастливы, прочно в браке, у вас, в принципе, все стабильно, хорошо, и в любви, да, в партнерстве, и в финансах, ну так оно и будет продолжаться, да, и вас это, безусловно, будет радовать.